Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе, Господь, что ты даровал нам благодать, чтобы собрались вместе. Господь, я знаю, что сегодня это не случайно. Но я знаю, что ты имеешь что особое для нас. И, Господи, мы приглашаем Тебя в наше собрание. Мы хотим Тебя видеть, Отец, Дух Святой. Мы хотим видеть Тебя, Иисус. Мы хотим видеть присутствие Святого Духа. И мы хотим видеть явление Отца. Чтобы каждое слово, которое буду говорить тут, на этом месте буду прославить имя Твое. Спасибо Тебе, Иисус. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Представьте, братья, мы быстро будем открывать наше место сегодня, то, что Бог расположил. Именно тема, которую мы начали, Бог мне сказал вчера, когда я просто когда я слушаю Библию, Бог мне сказал то, что я должен говорить сегодня. Потому я поменяю, я буду говорить по... Я отклоню, да, эта тема на следующий раз. Давай мы открываем нашу Библию вместе. Бытия 22. Первого стиха по 14 стих. Пожалуйста, давай мы открываем быстро. У нас мало времени. И мы будем... Бытия 22. Бытия 22. С первого стиха по 14 стих. Пожалуйста. Да. Пожалуйста, можно считать быстро, да, брат. Да, можно считать громко, считать быстро, да, хорошо? И было после сих происшествий, Бог искушал Авраама и сказал ему: Авраам, он сказал: вот я. Бог сказал: возьми сына твоего, единственного твоего, которого ты любишь, Исаака, и пойди в землю Мория, и там принеси его во всесожжение на одной из гор, о которой я скажу тебе. Авраам встал рано утром, оседлал осла своего, взял с собой двоих из отроков своих и Исаака, сына своего, наколол дров для всесожжения и, встав, пошел на место, о котором сказал ему Бог. На третий день Авраам возвел очи свои и увидел то место издалека. И сказал Авраам отрокам своим: останьтесь вы здесь со слом, а я и сын пойдем туда и поклонимся, и возвратимся к вам. И взял Авраам дрова для всесожжения и возложил на Исаака, сына своего. Взял в руки огонь и нож, и пошли оба вместе. И начал Исаак говорить Аврааму, отцу своему, и сказал: отец мой. Он отвечал: вот я, сын мой. Он сказал: вот огонь и дрова, где же агнец для всесожжения? Авраам сказал: Бог усмотрит себе агнца для всесожжения, сын мой. И шли далее оба вместе, и пришли на место, о котором сказал ему Бог. И устроил там Авраам жертвенник, разложил дрова, и, связав сына своего Исаака, положил его на жертвенник поверх дров. И простер Авраам руку свою, и взял нож, чтобы заколоть сына своего. Но ангел Господень воззвал к нему с неба и сказал: Авраам, Авраам. Он сказал: вот я. Ангел сказал: не поднимай руки твоей на отрока, и не делай над ним ничего, ибо теперь я знаю, что боишься ты Бога, и не пожалел сына своего, единственного твоего для меня. И возвел Авраам очи свои и увидел. И вот позади овен, запутавшийся в чаще рогами своими. Авраам пошел, взял овна и принес его во всесожжение вместо Исаака, сына своего. И нарек Авраам имя месту тому: Иегова Ире. Посему и ныне говорится: на горе Иеговы усмотрится. Спасибо, слава Богу. Братья, мы благодарим Бога за это место, где мы прочитали. Но я верю, что Господь Иисус, Он будет говорить к вам, наши сердца. Вы знаете, вы сами сказали, что вчера у вас научили искушение, а дальше я это ничего не знаю. Просто Бог расположил в моем сердце, чтобы я должен это место, чтобы мы изучали вместе. Братья, очень важно, чтобы мы посмотрели, что Бог учит нас. Понимаете, братья, Библия дал нам Бог, чтобы
ми приміняють істину Слова Божье в нашей жизни. Библия не просто историческая книга, которую мы можем считать как история России или история Украины. Нет, Библия это Святое Писание, и каждая история, которая написана в Библии, Бог хочет, чтобы мы научились, что особенно оттуда, чтобы мы приняли истину, которую Бог хочет нам рассказать через эту историю. Вот именно, тогда мы получаем благословение. Писание говорит, что все Писания богодухновенно, да? Богодухновенно, да? И Писание говорит, полезно. Именно на слово полезно для научения. Понимаете, каждое слово Божье, оно полезно. Любая история Ветхого Завета и Нового Завета, вся история Библии, оно полезно, чтобы мы научились. И когда мы научились историю из Писания, и когда мы размышляем эту историю, и когда Дух Святой касается нашего сердца, и когда мы принимаем решение, соответствующей истории, которой мы научились, тогда Бог будет действовать в нашей жизни. Но если вы просто читаете Библию, да, Бог сказал Авраам, делай жертву, и Бог послал Агнца, и в этом все закончилось, вы ноль. Мы ничего не будем получать. Потому что Библия написана для нас. История не написана для Авраама, а для вас, для каждого из нас. Чтобы мы научились. Чтобы Бог мог нас благословить. Потому что каждое слово Божье, оно живое. Писание говорит, что Евреи, 4 глава, 12 стих. Писание говорит, что Библия, оно живая книга. Потому это история живая. Мы можем научиться то, что Бог хочет учить нас сегодня. Потому давай мы посмотрим эту историю обратно. Давай мы просто посмотрим эту историю, как реальная история для каждого из нас. Писание говорит, что было время Бог видел Авраам. Бог сказал Аврааму, иди, види от твоего земля, который я скажу тебе земля, которую ты должен идти. Что Авраам делал? Он послушался Богу. Он видит. В этой стране, где он родился, страна, где там все есть. Он просто хотел делать то, что Бог хочет. И сегодня Бог тоже вызывает нас, чтобы мы видели от страны, где есть наркотики, сигареты, греха. И Бог вызывает каждого из нас, видя оттуда. Выходи это общество, которое разрушает вас. Я хочу, чтобы вы прийти на мое царство. Вы должны понимать, что есть два царства, которые существуют на этой земле. Царство Божие и царство сатаны. Один из двух мне принадлежит. Либо я принадлежу царству Божие, либо я принадлежу царству сатаны. Один из двух. Потому каждый человек, который живет в этой земле, они живут два царства. Это может быть наши родственники, это может быть наши друзья, это может быть наши друзья, это может быть наши знакомые, это может быть люди, которыми мы работаем, это может быть человек, который ходит на собрание, это может быть человек, который читает Библию. Каждый человек живет в одном царстве. Царство Бога или царство сатаны. Когда человек хочет прийти в царство Божие, Бог говорит, Бог вызывает нас. Он вызывает нас царство тьмы. Царство, где там грех царствует. Где грех считает нормально. Общество, где нормально грешит, нормально бухает, нормально делает то, что угодно. В это общество, это царство тьма. И Бог вызывает нас. Видя оттуда, как Бог вызывает Авраам, видя на земле, я тебе покажу землю, которую ты должен идти. Когда Бог нас вызывал, Он вызывает нас царство Его. И когда Он вызывает нас для общения.
Yes, budu spomite, yes, budu spomite Israeli. Gide ani believe Vigipti. Ikada ni believe Vigipti, anini kada ni sluji bogo. Kada Israeli vili Gipti, anini kada ni paknayasa boga, anini kada ni moshi abiavio population pere farao, ele pere Egyptiana, so me katem de la jet la boga. Padamusa sasfatima tam nikto ni paknayas boga. Fini kada ni vision na discoteque sulu di budu paknayasa boga tam. Ele gide tam общество gide se разврат идет, буду говорить, давай мы прославим меня Бога. Там не прослави Бога. Где наркотик, там не прослави меня Бога. Где люди блудятся, там не прослави меня Бога. Или где общество, где се набирает водка направо, налево, давай мы выпьем водку. Там прослави меня Бога. Там прослави Бога нет. Это сасват ми. И когда Бог вызывает нас. Как Он вызывает Израиля. Он сказал фараону, мой народ должен видеть ассамблею. И Бог делает много знамений. Бог избавит свой народ от земли Египта. И Он отправит их в пустыне. И в этой пустыне первый раз Израиль начинает служить Богу. Братья, что я хотел вам сказать? Когда мы будем всасывать мы никогда не будем служить Богу. Мы никогда не будем понимать Бога. То, что Бог хочет учить нас сегодня, если мы еще не выйти из Египта, если мы еще не выйти из царства тьмы, то эта история для вас не будет понятна, буду говорить, что Аким нам говорит здесь. Потому что когда мы выйти из земли, где мы грешим, что Бог хочет делать с нами? Он хочет освободить нас, чтобы создать общение с нами, чтобы мы могли иметь живое общение с Богом. Когда человек грешит, он думает, что Бог очень далеко. Но когда Иисус спас человека от греха, он имеет Дух Святой, он понимает, что Бог очень рядом, Бог очень близко, можно ощущать Бога в нашей жизни. А даже Бог, мы его не видим, но мы можем видеть его присутствие, его благословение, потому что Бог, Он есть. И когда человек видит землю Египта, тогда он начинает молиться. У него желание молиться. У него желание прославить имя Бога. У него желание служить Богу. У него желание, чтобы он хочет угождать Богу. Почему? Потому что этот человек, он не остается в царстве, где дьявол управляет. Понимаете? Бог мы не видим, и дьявол тоже мы не видим. Но явление дьявола и явление Бога мы можем это видеть. Проявление дела дьявола и дела Бога можно его видеть. Где люди любят грешить, мы понимаем, что там есть проявление дьявола. Но где есть любовь, благость, милость, доброту, присутствие Божие, где люди молимся, где люди имеют страх перед Богом, где люди живут жизнь святость, мы можем видеть славу Божию. Что вот это люди, они народ Божий. Был один человек, Стефан, когда его хотели побить, когда люди хотели побили Стефана камнем, да? Писание говорит, что когда Стефан стоит и начинает говорить, Писание говорит, что его лицо похоже на ангелы. Когда человек, он настоящий, выйти из Египта, он по-настоящему, он покаяся, он по-настоящему, он имеет Дух Божий, ты можешь видеть разницу. Что этот человек, он особый. Почему он особый? Потому что присутствие Божие есть в этом человеке. Мы можем говорить, что этот человек, он живет в Царстве Божие. Почему? Потому что Царство Божие, он внутри нас. Царство Божие – это не видимое царство, но он есть в сердце любого человека, который откроет свое сердце для Бога. Поэтому тут это место, где мы прочитали Авраам. Он был человеком, который видел из Египта. И когда Авраам еще был
его земле. Бог ему не сказал, Бог не может говорить с Авраамом. Только после того Авраам видит свою землю. Когда после того Авраам начинает слушаться Богу и делать то, что Бог хочет, чтобы он выполнит. И Бог начинает общаться с Богом. Бог начинает общаться с Авраамом. И когда Бог вызывает Авраама, Авраам всегда делает жертву для Бога. Он понимает, что для Авраама он может поставить жертвенник. И много мест, если мы читали Библию хорошо, Бытия говорит, что Авраам, он построил жертвенник для Бога, жертвенник для Бога, для пожертвования для Бога. И это раз, когда Бог уже исполнит желание Авраама, когда Бог вызывал Авраам, ему было 75 лет, у него не было детей. Его жена была бесплодная. И Бог сказал Авраам, я тебе благословлю тебя. Вот что твоя жена, у тебя дети будут как песок в земле. Но представьте себе, человек, который не имеет детей, человек, который уже 75 лет, и Бог ему обещал, что у тебя дети будут такие, как песок. Но надо иметь веру в себе, надо доверять Богу. И вы понимаете, что Авраам, Бог не исполнит то, что он обещал Авраам сразу. И Авраам было 100 лет, когда он родился Исаак. Понимаете, это Исаак, это желание, которое он долго ждал. Он долго ждал это обетование Божие. И в конце концов его жена родилась Исаака. И было время, когда Исаак уже больше, может быть, 10 лет или 12 лет. И Бог посмотрит Авраам. Что Авраам, он очень сильно любит своего сына. Что его сын очень дорог для его. И Бог сказал, где мы прочитали, что давай мы читаем еще раз, это Бытия 22, давай мы читаем первый и второй стихи еще раз. Бытия 22, первый и второй стих. И было после сих происшествий, Бог искушал Авраама и сказал ему, Авраам, он сказал, вот я, Бог сказал, возьми сына твоего, единственного, которого ты любишь, Исаака, и пойди в землю Мория, и там принеси его во всесожжение. Подожди, окей, хорошо, спасибо. Представьте себе, Писание говорит, что после пришествия, это значит, это после времени, когда Авраам уже имеет живое общение с Богом. Авраам, он уже понял, он уже понимал голос Божий. Писание говорит, что Авраам друг Божий. Вы вспомните, Писание говорит, что есть друг Божий, это Авраам. Авраам, он видит Бога как его друг. И сейчас, и Бог сказал, Авраам, вот, да. Ибо Авраам, да, Господь, да, что вы хотите? Авраам, вот твоего сына, который ты любишь. Вот, я хочу быть тебе делать, я хочу быть тебе, я тебе скажу, есть гора, море там. Я хочу быть возьми твоего единственный Исаак, который ты любишь. Единственный Исаак, который очень дорог для тебя. Единственный Исаак, который ты часто думаешь, размышляешь, ты просто обалдеешь за Исаакова. Я хочу быть взять это Исаак. И делай мне жертву. В это море, в это гора моря, я тебе скажу. Туда возьми твоего сына, туда делай мне жертву. Как вы думаете? Если вы были на месте Авраама, и Бог вам говорит, что очень дорого для вас. И давайте подумаем сейчас, что у вас очень дорого в данный момент. Что является, что вы часто думаете, что для вас самая ценность. Давай мы просто размышляем сейчас. Потому что Авраам в данный момент,
То, что ценит, что является ценностью для Авраама, это не золото, это не серебро, это не земля обетования, это ничего. Это единственный сын его, который он любит. Понимаете? Это то, что Авраам сам больше любит, это то, что является самой ценностью для Авраама. Давай мы посмотрим сейчас. Почему люди грешат? Любят грех. От природы такие они. А? Природа у них греховная. Природе, ага, Все, за что не берется человек, он грешит. грешит, На да. каждом шагу, да. Жадность, злость. Ага. Поэтому он грешит, да. Потому что природа человека греховна. Ну, Греховная. что он таким уже, Да. Но можно сказать, что природно, что человек любит деньги, это может быть природно, да. So, допустим, человек, когда ты хочешь делать бизнес с ними, да, можно играть теннис с ним, можно ходить на собрание с ним, можно делать любое что угодно. Но когда уже касается денег, он меняется как змея, он не может, он всегда хочет тебя хитрить. Или вы были такие человека, которые, когда вы договаривались с кем по насчет денег, да, вы меняется как змея. Это можно назвать природа человека? А? Я просто использую пример, я использую пример, как деньги. Или это может быть не деньги, или это женщина, да. Другой мужчина, у него проблема с деньгами нету, да. Ты ему сказал, ты договариваешься с ним то, о чем он всегда верный. Деньги не проблема, но когда он видит женщина, все. Он себе не может управлять. So, это природа. Греховная природа. А? Ну, любит женщину. Любит женщин. Этот грех, значит, женщина. А? Братья, это просто иногда мы люди, мы всегда стараемся оправдывать себя. Понимаешь? Урок ты можно научиться здесь. Понимаете? В первую очередь. Бог сказал, что я хочу быть первым местом в свою жизнь. Понимаете? Почему человек грешит? Мы грешим, потому что Бог не является первым местом в нашей жизни. Когда Бог не будет первым местом в твоем сердце, ты всегда будешь грешить. Это не просто природа. Когда Бог не является первым местом в твоем сердце, ты будешь грешить. То, что является первым местом в твоем сердце, тебе заставляет грешить. Если деньги являются первым местом в твоем сердце, ты будешь грешить. Если женщина является первым местом в твоем сердце, будешь грешить. Любой вещи, который занимается больше места в твоем сердце, это ведет тебя в греху. И Бог видит сердце Авраама, что он любит его сына. И Бог ревнитель, братья. Писание говорит, что когда ученики пришел, один фарисей пришел, книжники пришел к Иисусу. Он говорит, что какой наиболее заповеди? И все заповеди. Какой наиболее самый главный? Как Иисус ему ответит? Иисус сказал, любить Бога всем сердцем. Понимаете? Когда мы любим Бога всем сердцем наше, это значит, что Бог является первым местом в твоем сердце. Бог нельзя любить половину сердца. Если человек любит Бога половину, это значит, что Бог не является первым местом в его жизни. И Бог говорит, что любит Бога всем сердцем. Всю свою душу. И всю свое разумение твою, всю свою крепость, то значит, что Бог всегда хочет быть первым местом во всем. И Бог хочет быть первым местом в твоей жизни. Во всем то, что ты делаешь, Бог хочет являться первым местом, не второй, не третий, не четвертый. Когда Бог занимается второй, третий, это значит, что мы поклоняемся идолам. То, что занимается
больше места в нашей жизни является идолом в нашей жизни. И Бог не хочет, чтобы Авраам делал своего сына как идолом. Поэтому Бог его проверяет его сердце. Писание говорит, что Бог испытывает сердце людей. Он всегда испытывает наше сердце. И Бог говорит: о, Авраам, мой друг, твой сын, который ты любишь, иди делай мне жертву. Как раз вчера у вас было искушение, испытание по уроке. Давай посмотри твою жизнь. Что вы любите? Что является самым главным в вашем сердце, понимаете? То, что мотивирует нам грешить, это наш идол. То, что мотивирует нас любить грех, он является идолом в нашем сердце. Братья, это истина. Человек грешит, потому что Бог не является первым местом его сердца. И все. Какой грех Адам совершил? Я хочу быть как Бог. Семей пришел к Адаму, он говорит, что о, Бог знает, когда ты кушаешь это дерево, ты будешь как Бог. Понимаете? Когда Бог является первым местом в нашем сердце, это значит, что наша жизнь зависит от Него. Когда Бог является первым местом в твоем сердце, твою жизнь, это значит, что твоя жизнь полностью зависит от Него. Но когда Бог не является первым местом в твоем сердце, это значит, что ты хозяин твоей жизни. Проблема человека, что человек хочет управлять свою жизнь без Бога. Почему у нас есть беда? Почему у нас есть проблемы? Потому что человек привыкает жить без Бога. И когда человек живет без Бога, он мертвый. Он ничего, он существует. Человек, который живет без Бога, он ничего, он существует. Какой вас нравится? Вы хотите жить или вы хотите существовать? Что лучше? А? Жить лучше. Жить лучше. Вот именно это то, что Бог хотел, чтобы понимать этот урок. Бог сказал Авраам: возьми твоего сына, делай мне жертву в этой горе. Какая реакция была Авраам? Вот это, я хочу, чтобы вы понимаете этот урок. Какая реакция была у Авраама, когда Бог ему сказал: иди делай эту жертву сына, который ты любишь. Делай мне жертву твоего сына, который ты любишь. Какая реакция была у Авраама? Давай мы посмотрим этот урок, который мы изучаем сегодня. Какая реакция у него была? Как вы думаете, что Авраам сделал? Если бы на месте Авраама, какая реакция у вас бы? У вас, если Бог вам будет сказал сами то, что очень дорого для вас, и Бог говорит, что то, что дорого для вас, я хочу, чтобы вы мне отдал как жертву для меня. Как вы будете реагировать? Давай мы посмотрим сейчас, что нас мешает, что мешает нас грешить. Давай мы думать сейчас. Вера. А? Вера. Я бы не отдал бы своего сына, например. Ты бы не отдал своего сына. Спасибо, что ты говоришь правду. Понимаете, когда мы будем говорить правду, тогда Бог будет работать в наших сердцах. Если другие люди говорят: да, я бы давал своего сына, конечно, я бы давал своего сына, у тебя нет сына, потому говоришь, я бы давал. Человек, который не имеет сына, да, у него нет сына, говорит, что если тебе на место Авраама, что тебе делали? Конечно, я бы дал своего сына, сына, который у тебя нет ничего давать. Если у тебя нет ничего давать, как, ну что, ты ничего не тираешь. Братья, смотрите жизнь Авраама. Писание говорит, что, давай мы считаем 4 стих. 3 стих, 3-4 стих, давай мы считаем. Третий, да? Да. Авраам встал рано утром
оседлал осла своего, взял с собой двоих из отроков своих и Исаака, сына своего, наколол дров для всесожжения и, встав, пошел на место, о котором сказал ему Бог. Подожди, беседайте тут. Давай посмотри, давай посмотреть на урок. Писание говорит, что рано утро. Ты сказал, что если бы мне Бог сказал, возьми моего сына, я бы это не делал. Правда? Ты правильно сказал. Но Бог проверяет веру Авраама. Бог проверяет, кто является первым местом его сердца. Но Авраам доказал Богу, слушай, я люблю Исаака, но все равно ты на первом месте в моей жизни. Ты на первом месте, Господь. Писание говорит, рано утро. Он встал. Посмотри его вера. Дальше Авраам не посоветовал Сара об этом. Посмотрите. Авраам не посоветовал Сара рано утро. Авраам не говорил ночью. Сара, ты знаешь, Бог мне сказал, единственный сын, который у нас есть, чтобы я должен поехать, должен путешествовать в какой гора, путешествовать нашего сына. Почему Авраам это не делал? Он знает, Знал, что жена не даст. он знает, что жена может против говорить Сара, а Авраам нет. То Бог побирает Авраам. Это значит, что Авраам, он даже, он любит Бога больше, чем своего жена. Иногда есть мужчины дома, кто управляет, как наша пословица, украинский пословица говорит, что голова муж, а женщина шея. Куда шея хочешь? Что шея делает, да? Поворачивается. И говорит, слушай, ты муж, а я шея. А как шея хочешь, он так поступает. Поэтому я заметил, где семья, мужчина, женщина управляет, это не семья. Бог поставит мужчина без голова. И когда женщина управляет мужчину, это значит, что идол, Бог этого мужчина, это его жена. Понимаете? Когда жена управляет дома, это значит, что когда жена управляет, что я имею в виду, жена управляет? Я имею в виду, когда жена всегда диктует свои условия, как она хочет. Она сказала, Саша, сегодня вставать. Я хочу делать то делать. Дальше он не беседовал своим мужем. Он сказал, так я хочу сейчас иди делать. И я говорю, хорошо, моя любимая, такая красавица, что я делаю, чтобы не было проблема дома. Братья, это идол. Урок Авраам. Авраам показал нам, что ни жена, ни сына не занимается больше места. Писание говорит, что рано утро это значит послушание. Авраам быстро слушался голос Бога. Понимаете, быстро. Он не думает, что давай я постился. Может быть, это голос, который я слышал, это не голос от Бога. Может быть, это дьявола. Давай я еще буду поститься 3 дня, еще буду подумать, думать, поститься. Может быть, Бог поменяет свое решение. Вы вспомните, это пророк. Использует пророк Балак из Писания. Когда Балак, он хотел, Балак, или по-русски я не вспомню, как это называется, Балак по-русски, он хотел проклонить Израиль. Он хотел проклонить Израиль, и Бог явил к нему, говорит, что народ, Израиль это мой народ. Нельзя ехать проклонить народ Божий. Что он сказал?
Bom, eu vou сказать один раз, но все равно он хочет крутить направо, налево. Он говорит, давай я еще делаю большую жертву. Может Бог поменяет свое решение, может Бог меня допускает. И потом осла, Бог говорит через осла к нему. Видите, сравнивать Авраам с это пророк. Бог сказал один раз Аврааму, и рано утро он даже не покушал. Он даже не думает кушать. Он даже не думает, что давай попьем чай, давай мы кушаем. Писание говорит, рано утро он собирает свои вещи. И сына своего, Исаак, давай поедем, мы пойдем. La жертву для Бога. Братья, это великий урок, что Бог уже научил нас сегодня. Испытание наше. Как брат уже сказал, это вопрос веры. Сколько мы доверяем Богу. Когда Бог будет являться первым мастером в нашей жизни, мы можем Ему доверять во всем. Когда Бог будет являться первым мастером в нашей жизни, мы можем слушаться Его полностью. Одна из причин, почему нам трудно исполняться Божье повеление, Божье заповеди, потому что Бог не является первым мастером в нашей жизни. И все. И эта тема, это для меня, это для вас, чтобы мы научились испытанию. Братья, испытание это нормальное явление. Можно посмотреть жизнь Иисуса Христа. Писание говорит, давай мы читаем жизнь Иисуса Христа. Матфея 4 глава. Давай мы посмотрим Матфея 4 глава. Матфея 4 глава. Матфея 4 глава, давай мы читаем первый, второй стих. Пожалуйста, можно читать. Тогда Иисус возведен был духом в пустыню для искушения от дьявола. И постившись 40 дней и 40 ночей, напоследок залкал. Кто отправит Иисуса в пустыню? Кто? Кто его отправит туда? Сам пошел. А? Господь отправил. Не считайте это место хорошо. Духом в пустыню. Дух Святой. Дух Святой сам. Говорит Иисус. После того он принял водное крещение, и Дух Святой его говорит, Иисус Христос, иди. Встречаться с дьяволом. Встречаться с искушением. Ты должен это пройти. Братья, что я хотел вам сказать, я не знаю, что сегодня эта тема Бог, то, что вам учили вчера. Братья, если мы хотим быть настоящими верующими, наша жизнь должна пройти испытания, искушения. Без этого вы не можете быть верующими. Видите жизнь Авраама. Сами то, что он любит, иди делать своего сына жертву для меня. Понимаете, что я хотел вам сказать? Авраам имеет волю. Авраам может сказать, Бог, я не хочу. И Бог бы ничего не делает. Но Авраам, он добровольно. Он выполняет заповеди Божьи. Почему? Потому что он любит Бога. Братья, признак, как можешь знать, что мы любим Бога? Человек, который говорит, что я люблю Бога. Любить Бога, это не только когда я буду хлопать. Иисус, я тебя люблю, мы будем танцевать. Это надо танцевать, если Бог дает. Если ты можешь танцевать на собрании, танцуй, слава Богу. Но это не признак. Что человек любит Бога, когда мы хлопаем, мы поднимаем руки на собрании.
Пресно человек любит Бога, это когда он по-настоящему пройти испытание твоей жизни, когда есть, когда Господь допускает испытание твою жизнь, чтобы поверять твое сердце, чтобы знать, ты любишь его по-настоящему, ты любишь его по-настоящему, ты готов служить Богу или нет. Понимаете, братья? Авраам говорит, что давай мы пойдем поклоняться Богу. Это то, что Авраам сказал своего сына. Давай мы читаем 5 стих, пожалуйста. Бытия. Где мы читаем Бытия, 4 глава, Бытия 22. Давай мы дальше, мы смотрим дальше. 5 стих. Да, 5 стих. И сказал Авраам отрокам своим: останьтесь вы здесь с отцом, а я и сын пойдем туда, и поклонимся, и возвратимся к вам. Понимаете, братья? Это первый место стихи говорит поклонение Богу. Давай мы пойдем поклоняться Богу. Братья, если мы хотим понимать, что такое поклонение Богу, поклонение Богу, это значит, что когда ты твою жизнь полностью отдаешь Богу, понимаете? Ты отдаешь все, то, что есть в твоей жизни, как жертву для Бога. Это называется поклонение. Бог, Авраам говорит, что он сказал своим остальным, пожалуйста, оставь тут. Я и своего сына, мы пойдем поклоняться Богу. Братья, настоящее поклонение Богу, это когда ты отдаешь все в твоем сердце. Настоящее поклонение Богу, это когда ты добровольно слушаться голос Бога, добровольно исполняться Божьей воле. Иисус сказал, когда эта женщина, она встречается эта женщина на колодец, самаританка, да, самаританка, да, он встречался с американцем, да, и в то время самарияне и евреи, они не имели общения вместе. Но когда Иисус общался с этой женщиной, и эта женщина задала вопрос Иисуса, он говорит, что в этой горе начали отца поклоняться Богу. Где можно поклоняться Богу сейчас? Иисус сказал, что Бог ищет настоящие поклонники, как Авраам. Потому что настоящие поклонники — это Авраам. Настоящие поклонники — это люди, которые отдают все перед Богом. Я хочу быть настоящим поклонником, братья. Если вы хотите быть настоящие поклонники, которые будут поклоняться Богу, вы должны пройти испытание. Ваша жизнь должна пройти испытание. Если вы не хотите пройти испытание, вы не можете быть настоящие поклонники. Иисус сказал, Бог ищет настоящие поклонники, которые будут поклоняться Богу в истине и в духе. Что такое истина и духе? Слово Божье. Иисус сказал, мое слово есть дух. Истина значит, что Бог говорит тебе через его слово, ты добровольно говоришь, Господь, как ты скажешь, так я буду делать. Вот это настоящие поклонники. Настоящие поклонники — это люди, которые добровольно слушаться голос Бога. Авраам сказал своему сыну, давай мы пойдем поклоняться Богу. До того мы заканчиваем, давай мы считаем дальше, пожалуйста. Бытия, считайте, пожалуйста, дальше. Считай 6, 8, до 8 стих. 8 стих, да? Да. Авраам сказал, Бог усмотрит себя. Считай 7, 8. 7, 8. И начал Исаак говорить Аврааму, отцу своему, и сказал, отец мой. Он ответил, вот я, сын мой. Он сказал, вот огонь и дрова, где же агнец для воссожжения? Авраам сказал, Бог усмотрит себе агнца для всевоссожжения, сын мой. И шли далее оба вместе. Понимаете? Если бы ты на месте Авраама, да,
e Bom тебе сказал, то его сына, иди делай мне жертву. Потом видел на дороге, и сын уже знает свой отца, что когда отец всегда делает жертву для Бога, всегда есть агнца, постоянно. А это раз, нету никакой агнца. Уже на месте Исаак спрашивает, отец, где агнца? Если бы я не знал, Господь укрепляет мою веру. Я не знаю, как я бы поступил, если я бы на месте Авраама. Я бы сказал Авраам, Исаак, Бог спрашивает, что ты буду агнца. Я тебя буду бить сейчас. Бог хочет тебя, я не знаю, почему Бог именно тебя хочет. Ну что я буду делать? Надо слушаться Господу. Авраам так не поступил. Потому что если бы Авраам не поступил, Исаак бы расчаровался, бы говорил, отец, почему Бог хочет меня убить? Ты уже мне сказал, что Бог такой добрый, хороший. Почему я? Но вот вопрос веры. Авраам доверяет Богу, что даже если своего сына, он его будет положил на жертву, Бог его восстановит. Но Писание говорит, что он говорит, что Господь усмотрит. Понимаете? Именно это, что я хочу вы понимать сегодня. Именно ключевая эта тема. Бог усмотрит. Понимаете, то, что нужен Авраам, это место, ему надо агнец. Но он доверяет Богу, что я буду слушаться Богу, и Бог должен усмотреть агнца своего сына за то, что ему, за жертву, которую он просит меня. Бог должен заботиться, Бог должен обеспечивать это агнца, который надо для этой жертвы. Братья, вот это вопрос веры. Мы доверяли Богу, что Бог может восполнить любое нужды в нашей жизни. Понимаете, для Авраама, он любит Бога, но он хочет слушаться голос Бога. Он верит, что Бог должен готовить агнца для своего сына. Он верит, что Бог силен. Он доверяет Богу во всем. Братья, какой урок можно научиться здесь? Мы можем доверять Богу во всем, только когда Бог является первым местом в нашей жизни. Мы можем доверять Богу во всем, когда мы слушали, когда мы послушаться Его голос, когда мы ходим перед Богом послушание. Послушание Слова Божьего помогает нам доверять Богу. Человек не может доверять Богу, если он ходит непослушание к Богу. Когда мы не слушаемся голос Божий, когда мы не исполняем заповеди Божьи, нам тяжело доверять Богу во всем. Потому что заповеди Божьи, которые мы видим, которые мы понимаем, которые есть. Но если в этом мы не доверяем Богу, что Он может нам помочь исполнять Его принципы, которые Он дает нам, Его заповеди, которые Он дает нам, как мы можем доверять Богу то, что мы не видим. Допустим, что я имею в виду? Если человек имеет грех, да, у него привычка, что он любит пить, или женщины, или любой грех, который нас порабощает. Если мы не можем доверять Богу, что Господи, это грех не должен управлять мою жизнь. Я хочу жить, чтобы угодно Тебя. Если мы не можем доверять Богу, что Бог силен, дай мне силу побеждать этот грех, побеждать любой грех, любое обстоятельство. И как мы можем доверять Богу, что Бог мне будет благословить завтрашний день. Как мы можем доверять Богу в этом? Как мы можем доверять Богу, что Бог, Он будет заботиться все нужды, которые мне надо? Как можно доверять Богу? Мы доверяем только Богу, когда мы ходим в фоне послушания. Давай мы читаем
10 по 14 стих. И простер Авраам руку свою, Пожалуйста, 9 стих. 9. И пришли на место, на котором сказал ему Бог, и устроил там Авраам жертвенник. Разложил дрова и, связав сына своего Исаака, положил его на жертвенник поверх дров. И простер Авраам руку свою и взял нож, чтобы заколоть сына своего. Но ангел Господень воззвал к нему с неба и сказал: Авраам, Авраам. Он сказал: вот я. Ангел сказал: не поднимай руки твоей на отрока и не делай над ним ничего, ибо теперь я знаю, что боишься ты Бога и не пожалел сына своего, единственного твоего, для меня. И возвел Авраам очи свои и увидел. И вот позади овен, запутавшийся в чаще рогами своими. Авраам пошел, взял овна и принес его во всесожжение вместо Исаака, сына своего. И нарек Авраам имя месту тому. И Иегова Ире. Гиова Ире. Понимаете? Иова Ире. Ире. Иова Ире. Вы понимаете, что значит Бог усмотрит? Бог обеспечивает. Бог восполнит любое нужды. Псалом Давид говорит, что Господь пастырь мой, я ничего не буду нуждаться. Братья, посмотрите даже еще слово. Бог сказал: Авраам, теперь я знаю, ты боишься меня. Понимаете? Страх перед Господом – это послушание к Слову Божьему. Страх перед Богом – это послушание к Богу. Откуда я могу знать, что у нас есть страх перед Богом, только когда мы делаем то, что Бог хочет от нас? Братья, что Бог делает с Авраамом? Бог его испытывали. Он прошел этот тест. Что Бог делает ему, и Бог его благословит. Бог дает ему агнец, который ему надо. Братья, то, что Авраам надо, именно раз, это агнец ему надо. Ему надо агнец для жертвы. Это то, что надо ему. Но Бог допускает Авраам пройти это испытание и посмотреть, поверяет Авраам, доверяет Богу или нет. Что Бог способен восполнить это агнец, который ему надо. Когда его сына говорю: отец, где агнец? Он говорит: Господь заботится, Господь обеспечивает. Братья, это в этом я прошу Бога, чтобы я могу ему доверять, как Авраам. Чтобы я могу говорить: Бога, ты заботишься все мои нужды. Знаете, братья, Бог знает ваши завтрашние нужды. Бог знает твой завтрашний день. Бог знает, что будет тебе через год. Бог знает, что Он имеет для тебя завтра. Понимаете, братья, вы не видите это сегодня. Вы не видите, что будет завтра. Но Авраам, он пройти искушение 3 дня. Понимаете, такое испытание. Рано утро он встал. И Писание говорит, 3-й день он дойдет до этой горы, это гора, где он должен поставить где он должен делать жертвенники для пожертвования своего сына. 3 дня и 3 дня искушения. Подумай, разные мысли, которые пройти через, которые Авраам пройдет, когда он идет на этой дороге, говорит: Авраам, зачем тебе надо убить своего сына? Ты думаешь, что Бог будет готовить это агнца? Где там нету агнца, там нету ничего. Откуда у тебя будет агнца? Он брал себе дрова, все то, что надо для агнца, он это брал с тобой. Он все брал, но искушение было. Братья, поэтому кто нас искушает сегодня? Это дьявол. Он искушает нас, чтобы мы не слушали голос Бога. Он искушает нас, чтобы мы делали то, что Бог не любит. Он искушает нас, чтобы мы грешим. Но если Авраам имеет победу, мы больше можем иметь победу. Но Бог благословит Авраама. После того, он пройти это испытание. Братья, благословение не бывает без испытания.
Mi doesn't prойти испытание для того, чтобы Бог благословил вас. Братья, это урок из Писания. Но если вы хотите, чтобы Бог вас благословит, Бог не делает магия, братья. Бог дает свое благословение те, которые по-настоящему будут держать это благословение. Когда Бог тебе благословит, Он не добавляет печали. Писание говорит, что благословение Божье без печали. Он не добавит печали. Когда Бог тебя благословляет, Он тебя благословит тебя вечно. Братья, то, что урок, испытание, которое Авраам прошел, сегодняшний день, все люди вспомнят Авраам сегодня. Авраам, он наслаждался на Божье благословение до того он умер. Когда он был на земле, он наслаждался на Божье благословение. Давай я считаю 22, Бытие 24 глава, вы считайте, пожалуйста, первый стих. 24. Да, первый стих. Бытие 24 глава, первый стих. Авраам был уже стар и в летах преклонных. Господь благословил Авраама всем. Господь благословил Авраам во всем. Почему Бог его благословит? Братья, благословение это не что, когда у меня будет машина, у меня будут деньги, у меня будут евро, у меня будут материальные блага. Братья, если ты считаешь, что материальные блага это только включается благословение, ты ошибаешься. Потому что без Бога сатана может тебе дать деньги, сатана может тебе дать евро, сатана может тебе дать машину, сатана может тебе дать материальные блага. Сатана говорит людям, поклонься мне, я что вам отдам. Благословение начинается, когда Бог тебе благословляет, оно бывает тебе. Это благословение, даже смерть не может собрать тебя. Когда Бог тебе благословляет, даже после твоего смерти, да, это благословение остается с тобой. Какое благословение вы хотите? Благословение, которое сатана дает людей. Деньги, да, ты хочешь деньги, наркотик, что? Сатана дает людям деньги, да? Давай мы считаем, давай мы посмотрим, что Писание говорит, извините, уже время, да? Псалом 72, посмотрите, 72. Как сатана благословляет людей, я хочу посмотреть. Псалом 72. Псалом 72, давай мы считаем с первого стиха. Читайте первого стиха. Как благ Бог к Израилю, чистым сердцем. А я едва не пошатнулись ноги мои, едва не поскользнулись стопы мои. Я позавидовал безумным, видя благоденствие нечестивых, ибо им нет страданий до смерти их, и крепки силы их. На работе человеческой нет их, и с прочими людьми не подвергаются ударам. Оттого гордость, как ожерелье, обложила их, и дерзость, как наряд, одевает их. Выкатились от жира глаза их, бродят помыслы в сердце. Над всем издеваются, злобно разглашают клевету, говорят свысока, поднимают к небесам уста свои, и язык их расхаживает по земле. Потому туда же обращается народ его, и пьют воду полной чашей. И говорят, как узнает Бог, и есть ли видение у Вышнего. И вот эти нечестивые благоденствуют в веки сем, и умножают богатство. И сказал... Подожди, что? Умножать что? Богатство. Богатство. Братья, давай посмотрим. Богатство неверующие. Эти люди, которые вообще не знают Бога. Давай мы посмотрим два благословения. Я хочу выбирать сам сейчас. Вот это люди неверующие. Он не знает Бога. У него Бога нет в его мысли. Но он такой богатый. Писание говорит, что у него шея, он такой. У него охранник, сотник, охранник направо, сотник, охранник налево. Сами лучшие машины едешь. Кушай какой чапарский. Какая женщина хочет. Сегодня одна женщина
завтра другой женщина, вечеринки, летает Москва, Россия, от Москва, Нью-Йорке, Германии, веселиться, у них вообще нет проблемы. У них материал счет в банке миллиард лежат в банке. Дом им, они стоят такой богатый дом, который стоит, может быть, 10 миллиардов долларов. И он один там живет, и женщины показывают, и когда мы, неверующие, видят, о, почему такое? И это верующий. Он это видит, это неверующий человек. Он говорит, слушай, зачем я служу Богу? Слушай, зачем я читаю Библию, я хожу на собрание, я говорю, что Иисус Господь. Видите, человек, который вообще, он не знает Бога, он все имеет. Зачем я служу Богу? Но, братья, я хочу выстраивать два благословения здесь. Когда Бог благословил Авраам, Бог говорит, что Бог благослови Авраама до старости. Но даже когда Авраам умер, его благословение еще есть до сих пор. Но богатство несчастливое, оно временное. Оно временное. Иисус сказал, какая награда человека, что он потеряет свою душу. Несчастье богатство сатана. Что сатана делает с людьми? Люди меняют свою душу. За деньги, за имя, за власть, чтобы стали звездой. О, чтобы люди меня знают, чтобы я был крутой человек. Чтобы куда я иду, только мое имя. Я иду туда, это мое имя только знает тут. И сатана говорит, ты хочешь такое, я могу тебе дать. Но есть одно слово, ты поменяй свою душу. Иисус сказал, что какая награда человека, когда он заменит свою душу за материальные блага, он повредит свою душу. Душа человека, да, одна душа, он больше, чем все богатства этого мира. Золото не может выкупить одна душа человека. Если бы золото может выкупить душа наша, Иисус бы не умер. Душа одного человека больше, чем все богатства этого мира. Но больше благословения. Бог благословил Авраам, потому что он пройти это испытание. Братья, я верю, что Бог имеет план для вашей жизни. Я верю, что Бог хочет вас благословить. Я верю, что урок, который мы научили сегодня, Бог хочет научить нас, что если мы будем отдать свое сердце Богу, по-настоящему, мы хотим строить отношения с Богом. Мы хотим любить Бога, как Авраам любит Бога. Мы хотим научиться, мы хотим пройти пути Авраама. Если мы делаем решение, что я хочу идти пути, которые Авраам идти. Я хочу познать Бога. Я хочу, чтобы Бог станет моим другом. Братья, это самый счастье. Когда Бог может... Как тебя зовут? Еще раз. Как тебя зовут? Василий. Василий. Если Бог бы сказал, ты знаешь, Василий, это мой друг. Ты знаешь, мой Василий такой неповторимый Василий. Богобоязливый. Я благословил Василий. И Бог общается с Василием. Или другой Василий, который не знает Бога. У него есть банки, счет, евро, джип, все. Но он живет без Бога. И через 5 лет сатана собрал его душу в аду. Какой важный? Первый Василий или второй Василий? Первый. Конечно, вот. Братья, первый Василий это самый важный. Братья, Бог любит нас. Почему Бог нас создал нас? Бог создал нас для общения. Грех разделил нас от Бога. Как можно познать Бога? Мы можем познать Бога, когда мы откроем свое сердце для Иисуса. Братья, я не знаю, кто из вас еще не посвящает свою жизнь для Бога. Братья, Бог призывает к вам не для того, чтобы только избавить вас от наркотиков, понимаете?
narkotyki da, cigarette, vodka, это мелочь. Что Бог вас призывает сюда, Он хочет, чтобы Он станет хозяин вашего сердца. Он хочет быть хозяин вашей жизни. Когда Бог будет стать хозяин нашей жизни, тогда Он поменяет нашу жизнь, как Он хочет. Он хочет, чтобы говорить, что да будет твоя воля в моей жизни. Авраам сказал Богу, да будет твоя воля. Авраам согласился с всеми условиями Божьими, потому Бог благословил Авраама. Братья, я хочу вам сказать, что Бог имеет, Бог, Он благ, Он никогда не будет желать вас зла. Если Бог будет говорить, дай мне это не значит, что Бог хочет собрать от тебя и дать тебе плохо. Бог хочет собрать от тебя и дать тебе лучше. Это Божий план, потому что Бог, Он всегда благ. Братья, запомни это. Навсегда, что Бог всегда благ. Божья воля для вас это самое лучшее. Иисус сказал, я не пришел, чтобы творить свою волю, чтобы исполнить волю Отца моего. Братья, дальше, когда мы страдаем, если Бог хочет, чтобы пройти страдание, это значит, что Бог имеет все лучше для нас после этого страдания. Когда люди били Иисуса, плюнули на Иисуса, но Писание говорит, что Иисус, Он потерпит всех издевательства, потому что Он видит радость, которую Отец приготовил Его. И после того Иисус прошел это все испытания, и Он воскрес третий день. Писание говорит, что Бог дай Ему самое лучшее имя. До того Иисус Христос умер. Бог еще не дает Его имя, которое выше всякого имени. Но после Иисус пройти это испытание, это страдание, это мучение, и после Он прошел это испытание, и когда Он умер, и когда Он воскрес третий день, Бог дает Ему лучшее имя. Во имя Иисуса, все колени должны преклониться перед Иисусом Христом. На небеса, на земле, во всем. Почему? Потому что Иисус, Он прошел свое испытание. И Он победил. Братья, я не знаю, какое испытание у вас будет завтра. Но я знаю, что если мы будем пройти испытание, как Авраам прошел свое испытание, если будем пройти испытание, как Иисус прошел это свое испытание, и у вас будет победа и благословение. Но понимаете, что почему наше испытание очень проще? Потому что любое испытание, которое ты хочешь пройти сегодня, Иисус уже пошел там. Иисус победит дьявола, Иисус победит проблемы, и когда мы доверяем Иисуса, Он решает проблемы за нас. Любое испытание, которое может пройти с вами сейчас, Иисус, Он уже победит это испытание, Он уже прошел это испытание. Просто нам надо по Ему доверять, чтобы Божье благословение может быть в нашей жизни. Братья, испытание надо для благословения. Испытание надо для благословения. Давай вместе на наши ноги. У кого есть желание помолиться? Если Бог говорит в твоем сердце, ты хочешь молиться к Богу, пожалуйста, это время мы можем общаться с Ним. Господь, спасибо Тебе за Твое Слово. Я молюсь, чтобы Дух Святой Ты поможешь моим братьям понимать истину слова, которое Ты делился с нами сегодня. Да будет имя Твое прославиться во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.